Привет, наверное, уже все в ТикТоке слышали эту песню. Моя любовь на пятом этаже, почти видела луна. Моя любовь, конечно, спит уже спокойного сна. Моя любовь на пятом этаже. Меня зовут Дарья, в руках у меня укулеле, а это значит, что это новый разбор на укулеле. Сама песня простая по обою, но с интересными аккордами. Вот как раз с аккордов сейчас и начнем. Первый аккорд – аккорд фа. Зажимаем с вами вторую струну на первом аду, а четвертую струну на втором. Далее у нас с вами идет аккорд GM. Зажимаем первую струну на первом аду, вторую струну на третьем аду и третью струну на втором аду. Далее идет у нас аккорд АМ. Зажимаем просто четвертую струну на втором аду. Затем к этому аккорду доставляем с вами вторую струну на первом ладу и третью струну на втором ладу. Получается аккорд ДМ. Далее идет аккорд А7. Зажимаем третью струну на втором ладу. Интересный джазовый аккордик. Затем у нас с вами идет аккорд Бэби Моль. Кто-то его знает как АДС. Мы зажимаем Баре на первом ладу. Не бойтесь Баре. Если вы не умеете его до сих пор играть, то на канале есть целый видосик. Обязательно его посмотрите и возвращайтесь сюда. Зажимаем Баре на первом ладу. Далее зажимаем третью струну на втором ладу. И четвертую струну на третьем ладу. Получается аккорд Бэби Моль. Можно зажимать вот такой вариации, можно зажимать через неполный Баре. Это когда мы с вами зажимаем указательным пальчиком первую и вторую струну. То есть это вариант полегче. Далее, впервые за всю историю разборов у нас есть аккорд Baby Moll M. Не бойтесь его страшного названия, он легкий в исполнении. Также зажимаем Баре на первом ладу. Далее зажимаем безымянным пальчиком четвертую струну на третьем ладу. То есть вот такой вот интересный аккорд. Кому сложно зажимать Баре полным пальчиком, зажмите на первые три струны. Тоже очень красиво звучит. Ну и последний аккорд, аккорд C. Зажимаем с вами первую струну на третьем ладу. Давайте соберем, что у нас с вами получается. Фа, GM, АМ, ДМ, А7, Baby Moll или АДС, потом Baby Moll M. Кстати, да, вот в этом аккорде можете помочь своим пальчиком средним. Вот так вот зажать, тоже неплохо. И аккорд С. Будьте, пожалуйста, внимательны, потому что в куплете, в припеве порядок аккордов меняется. А я напоминаю, если ты хочешь приобрести себе свой первый, а может быть просто новый инструмент, то у меня есть специальные промокоды, которые тебе дадут скидку в музыкальных магазинах Динатон и также в магазине Skiff Music. Их можно использовать абсолютно на любой товар, но самое главное, они работают в офлайн и онлайн магазине. Поэтому пользуйся и экономь свои доллары. Разбор на укулеле. Песни с три куплета, которые играются с одинаковой мелодией, с одинаковыми аккордами. По большей части мы будем с вами играть шестерку, но тут очень важный момент. Где-то мы играем ее один раз на один аккорд, где-то два раза на один аккорд, а где-то вообще делим ее на два аккорда. Поэтому сейчас поподробнее про каждый элемент расскажу. Первый куплет, мы там играем эту шестерку, а шестерка это, напоминаю, когда вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Еще раз. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Отработать ее сначала отдельно, потом добавляйте аккорды, и потом уже на эти аккорды бой начинаете петь. Это такая краткая выдержка из видео, как же петь и играть одновременно. В первом куплете мы играем этот бой один раз на один аккорд, поэтому тут ничего добавить больше мне нечего, сразу покажу первый куплет. Снова дом, все тот же дом, как я ему, он не знаком, он меня считает чудаком. Пришел опять сюда стоять, всю ночь не спать, молчать и ждать под покровом темноты. Смотрю наверх туда, где ты, и выше нет на свете высоты. Дворы пусты, свели мосты, и лишь коты со мной на ты. Та-та-та-та-там, и пошел припев. Вот этот момент легендарный с ТикТока, который вы знаете, там дворы пустые, свели мосты. Может так получиться, что на аккорд фа вы просто не успеваете допеть эти строчки. Ничего страшного, тут есть несколько вариантов. Или вы берете сам по себе темп песни чуть-чуть медленнее, или вот эти огрызки там научаете ждать на со мной на ты на аккорд фа, бросайте, идите дальше. Можете вот этот аккорд фа в конце просто играть одним ударом вниз, то есть, например, дворы пусты, свели мосты, и лишь коты со мной на ты.
И пошел припев. Это даже, кстати, будет выигрышнее смотреться и слушаться, так что прислушайтесь ко мне. Немножко так галопа по Европам показываю песню, не переживайте, есть тайм-код, где я показываю полностью эту песню от начала до конца. Дальше у нас с вами идет припев. В припеве также сохраняется у нас шестерка. Единственное, мы на какие-то моменты играем ее два раза подряд. Как это понять, где мы играем ее два раза подряд, я написала в скобочках. А также я отметила просто где-то стрелочки на какой-то аккорд. Это означает, что мы в этот аккорд делаем просто удар вниз. А там будет последняя строчка «Моя любовь живет на пятом этаже». Ее можно будет сыграть разными вариациями. Давайте я вам пока сначала просто покажу припев. «Моя любовь на пятом этаже, почти где луна. Моя любовь, конечно, спит уже спокойного сна. Моя любовь на пятом этаже». Я сыграла вот эту «Моя любовь на пятом этаже» каждый аккорд по одному удару. То есть «Моя любовь на пятом этаже». И на «Ж», на аккорд «Фа» просто играю шестерку два раза. Но также можно на эту строчку взять тот же самый «Бой шестерка», но поделить на два аккорда. На первый аккорд мы играем два удара вниз. На второй вверх, вверх, вниз, вверх. Та-та-та-та-та-та. Вниз, вниз. На второй аккорд вверх, вверх, вниз, вверх. Получается так. И на аккорд фа полностью играем, то есть шестерку, то ничего не делаем. Моя любовь на пятом этаже. Когда мы за вторым разом играем еще раз этот аккорд фа, это как бы такой некий проигрыш. А выбирайте, как у вас будет звучать, и так звучит красиво, то есть или мы играем «Моя любовь на пятом этаже». Или «Моя любовь». Как вам хочется, так и берите. Разбор на укулеле. Далее у нас с вами идет второй куплет, и здесь есть небольшое развитие. Когда мы поем последнюю строчку, спросит, не пора ли мне домой, вот в первых трех строчках, да, там у нас с вами идет аккорд ДМ, ДМ мы играем полностью шестеркой. И следующие аккорды Бэби Моль, М и С мы играем тройкой. Бэби Моль вниз, вниз, вверх, и на С тоже вниз, вниз, вверх. Очень прикольно звучит вариант. Если вам будет это сложно делать, ничего страшного, можете сыграть просто этот ДМ два раза подряд, это шестерка. Смотрите по своему уровню игры. А как это будет звучать? Дом окутан тишиной, только дождь над головой спросит, не пора ли мне домой. Прикольный переход, но его нужно играть в быстром темпе, поэтому отработайте его, пожалуйста, отдельно. Сначала играйте ДМ. Вообще красота. Дальше у нас идут слова. Мне плевать на дождь и тьму, но мне понять бы самому, а чего я здесь и почему. Воры пусты, свели мосты, и лишь коты со мной на ты. И пошел припев. Давайте соберем полностью второй куплет, чтобы вам было более-менее понятно, что мы здесь с вами проделали. Дом окутан тишиной, и только дождь над головой спросит, не пора. Домой. Мне плевать на дождь и тьму, но мне понять бы самому, а чего я здесь и почему. Дворы пусты, свели мосты, и лишь коты со мной на ты. Ну и далее у нас опять с вами повторяется припев. Моя любовь на пятом этаже, почти где луна. Моя любовь, конечно, спит уже спокойного сна. Моя любовь на пятом этаже. Дальше у нас с вами идет третий куплет, аналогичен второму, то есть вот там такая же штучка будет с переходом, где ДМ-шку мы играем, потом Baby Moon. Поэтому сразу сходу слету покажу. На часах четвертый час, фонарь луны давно погас, якоря сниматься первый раз. Опять сюда стоять, всю ночь не спать, молчать и ждать. Моя любовь на пятом этаже, почти где луна. Моя любовь, конечно, спит уже спокойного сна. Моя любовь на пятом этаже.
аккорд в конце, поставьте, пожалуйста, на аккорд фа этот удар вниз, чтобы была какая-то законченность. Ну, а вообще можете делать такую фишку-плюшку, типа «Моя любовь, моя любовь, моя любовь, на пятом этаже». Просто я спела «Моя любовь» 3 раза подряд и в конце сыграла полную строчку, как мы играли во всех припевах. Структуру мы более-менее собрали, теперь давайте от начала до конца соберем, что получается. Пишем. Снова дом, все тот же дом, как я ему, он не знаком, он меня считает чудаком. Пришел опять сюда стоять, всю ночь не спать, молчать и ждать. Под покровом темноты смотрю наверх, туда, где ты, выше нет на свете высоты. Горы пусты, свели мосты, и лишь коты со мной на ты. Моя любовь на пятом этаже, почти где луна. Моя любовь, конечно, спит уже спокойного сна. Моя любовь на пятом этаже. Дом окутан тишиной, и только дождь над головой спросит, не пора ли мне домой. Не плевать на дождь и тьму, но мне понять бы самому, а чего я здесь и почему. Дворы пусты, свели мосты, и лишь коты со мной на ты. Моя любовь на пятом этаже, почти где луна. Моя любовь, конечно, спит уже спокойного сна. Моя любовь на пятом этаже. На часах 4-й час, фонарь луны давно погас, якоря сниматься в самый раз. Снова мне не хватит дня, и только город весь в огнях. Эта помощь вновь спасет меня. Приду опять сюда стоять, всю ночь не спать, молчать и ждать. Моя любовь на пятом этаже, почти где луна. Моя любовь, конечно, спит уже спокойного сна. Моя любовь, моя любовь, моя любовь на пятом этаже. Ну а если у тебя возникли какие-то вопросы, что где играть, то обязательно почекай по тайм-коду, я там все подписала-расписала. Или напиши в комментариях, я постараюсь на все ответить. Если тебе понравился данный разбор, то обязательно его поддержи своим лайком. Напиши в комментариях, какую следующую песню или мелодию, или про какую музыкальную тематику мне рассказать. А также хочу поблагодарить всех ребят, которые поддержат меня финансово на Бусти. Спасибо им огромное за это. Взамен они получают клевые ништяки и весь раздаточный материал. Ну а меня по-прежнему зовут Дарья. Скоро увидимся. Пока.